Уже в это воскресенье, в Международный день вторичной переработки отходов, все жители России будут писать экодиктант в режиме онлайн. Вопросы бережного потребления уже давно занимают умы не только экологов, но и обычных граждан. И диктант – отличный повод узнать больше об окружающей среде и правильных экологических привычках. Евгений Стокас подробнее. 11-классница Виктория Кадыка, в отличие от многих сверстников, уже знает, с чем свяжет свою жизнь. После школы девушка поступит на биологический и будет изучать ботанику. Она представитель нового экологически ориентированного поколения. И в этом году Вика будет в первый раз писать экодиктант. С самого детства мне была интересна биология. Я любила помогать бабушке с дедушкой в огороде. Ну и по мере взросления я начала интересоваться этой областью. То есть в школе на уроке мне всегда было интересно. Ну и затем я пошла в Центр экологического образования и уже здесь занимаюсь с квалифицированными педагогами. Для меня экологический диктант – это некий срез знаний и отличная возможность проверить себя. Республиканский центр экологического образования организует экодиктант для наших школьников в офлайн формате. В прошлом допандемическом году в нем приняли участие более 1800 учащихся 111 образовательных учреждений региона. Кроме образовательного процесса, Центр занимается еще и тем, что организует региональные этапы всероссийских конкурсов, конференций, различных мероприятий. И результативность участия детей нашей республики достаточно высокая. Только в этом году, в 2020 году, несмотря на такую сложную эпидемиологическую ситуацию, мы уже имеем 10 победителей всероссийского уровня и 4 международного. В нашей коме, полной природных чудес, наверное, такими экологические знания и должны быть. Поэтому неудивительно, что заявки на участие в диктанте в этом году подали уже почти в 2 раза больше школ – 192. Для педагогов это возможность в игровой и соревновательной форме без лишних нравоучений привить детям знания и полезные экологические привычки. У нас много школ, где экология является отдельным учебным предметом, кружки, факультеты, поэтому наши дети и опосредованно, и в прямом смысле этого слова с экологией постоянно день за днем. И они с удовольствием принимают участие. Это интересное мероприятие, нетрадиционные такие и неформальные задания там. И на самом деле, проходя вот эти задания диктанта, ты даже не сколько проверяешь свои знания, сколько узнаешь много нового. И у детей потом видно такой азарт. Если школьники проверять экознания будут в офлайне, то для всех остальных диктант пройдет в онлайн-режиме. Для этого надо зарегистрироваться на сайте экодиктант.рус. Чтобы подготовить к событию желающих, медиацентр Сыктывкарского университета даже выпустил специальный квиз, который поможет понять, чего ждать от испытания. Экологический диктант будет проходить 15 числа с 0 часов и до 16 числа 23 часов. Участники ожидаются, в среднем планируются от 12 лет, потому что вопросы этого года экологического диктанта будут достаточно сложные, как говорят организаторы федеральные. Это могут быть люди старших возрастов, которые хотят проверить свои знания в сфере экологии. Проведение диктанта не зря стартует именно 15 ноября, Международный день вторичной переработки отходов. По всей республике из года в год последовательно появляется больше и больше контейнеров для раздельного сбора мусора. Граждане все более сознательно подходят к потреблению и чаще участвуют в сортировке отходов. Это, кроме всего прочего, осязаемые плоды экологического просвещения. Экологическая повестка в республике достаточно остро стоит, и население очень много уделяет внимания экологическим вопросам. Мы с каждым годом фиксируем все больше участников экологического диктанта. Люди хотят знать о природе родного края, люди хотят знать об экологии, люди хотят знать о раздельном сборе отходов. Они хотят участвовать в этом. За написание диктанта каждый участник получит сертификат, а победители – дипломы разных степеней. Среди школьников же наивысшие результаты будут отмечены не только в родных пенатах, но и на уровне республики и страны. Евгений Стокас, Иван Богомолов, Юрган.